Привет! С вами команда ProParket. Сейчас я нахожусь на объекте в Санкт-Петербурге, где мы будем укладывать ламинат елочкой. В это же время, в данный момент, наша бригада в Москве также делает елочку, но немного по другой технологии. Ну чем не повод рассказать об этом подробнее? Эта информация будет крайне полезна как собственникам помещений, которые купили себе ламинат в виде елочки, так и мастерам и прорабам, которые либо не сталкивались с елочкой, либо сталкивались, но весьма поверхностно, и еще не накопили достаточно обратной связи, чтобы понимать, все ли они делали правильно. Либо они вообще плевать хотели на эту обратную связь, как это обычно и бывает. Итак, давайте. Без воды, без красивых эпитетов, без маркетинговых слоганов, коротко и ясно по самым важным пунктам. Исходу. Ламинат в виде елочки скрипит в 90% случаев. Такова его особенность. Скорее всего, это связано с большим количеством рядом расположенных торцевых соединений и с нестандартной конструкцией самого замка. Такой замок называется накладной или дроповый. А ламинат Chronotex Herringbone, который мы сейчас укладываем, и подавно скрипит. Вообще, это один из самых скрипучих брендов ламината. В среднем я получаю 1-2 обращения в неделю примерно такого содержания. Здравствуйте, мне положили елочку Chronotex Herringbone, она ужасно хрустит. Что с этим делать? А что самое печальное, ни один магазин не предупреждает об этом своих клиентов. А когда я говорю, что вас в любом случае должен был предупредить мастер, в ответ я слышу: мастер мне ничего не сказал. Вот и получается, что клиент узнает о скрипе, когда уже приклеены плинтуса, установлены двери, смонтирован кухонный гарнитур и встроенные шкафы. Вот вам яркий пример такого обращения, когда клиенту отделочники-универсалы положили 60 метров елки Chronotex, а на скрип все обратили внимание, когда уже стоял кухонный гарнитур, двери и были собраны кровати и гардеробные. Мы всю эту елочку по просьбе клиента разбирали, выкидывали и укладывали другой ламинат. Представьте количество выброшенных денег. Так вот, самый действенный способ избежать скрипа ламината в виде елочки – это намертво приклеить его к основанию по всей площади. И, собственно, об этом у нас и пойдет сегодня речь. А в конце этого видео я расскажу, как избежать скрипа, если вы по каким-то причинам не готовы клеить ламинат. А причин может быть несколько. Первая причина, конечно же, финансовая. Паркетная химия, то есть грунт и клей, не из дешевых. Конкретно на этом объекте они обходятся заказчику примерно в 900 рублей за квадратный метр. Плюс сами по себе работы по клеевой укладке в 1,5 раза дороже плавающей. Вторая причина – это отсутствие подобного опыта, если вы мастер, или отсутствие возможности найти мастера с подобным опытом, что очень важно. И третье, если вы заранее не продумали клеевую укладку. Толщина клея составляет всего полмиллиметра. Соответственно, если вы уже сделали в квартире плитку, выставили внутрипольные конвектора, установили двери с учетом даже 3-миллиметровой подложки, то увы. Итак, вы приняли решение клеить ламинат елочку. В таком случае в качестве клея наилучшим образом подойдет двухкомпонентный полиуретановый клей. Почему полиуретановый? Он не содержит воды, соответственно, не произойдет набухание и корабление материала. Почему двухкомпонентный? Дело в том, что такой клей имеет лучшую адгезию с глянцевой обратной стороной ламината по сравнению с однокомпонентным клеем. Знакомые технологи утверждают, что использование однокомпонентного силан-модифицированного эластичного клея может привести к отрыву клея от самого ламината. Обратите внимание, какая у ламината гладкая глянцевая поверхность с обратной стороны. В качестве грунта мы используем полиуретановый грунт. Вододисперсионку я не рекомендую использовать. Но прежде чем начать грунтовать, мы уделим внимание одному очень важному моменту. Дело в том, что про ровность пола уже и смысла нет говорить. Про нее только ленивый не сказал. А вот про влагу в стяжке почему-то умолчали. И сейчас мы ее с вами замерим. Для этого воспользуемся влагомером для стяжек и древесины. Мы имеем право приступать к таким работам только в том случае, если остаточная влажность в стяжке не превышает 2,5%. Если превышает, значит откладываем работу и сушим помещение. Вообще такие грунты выступают в роли запирающих влажность. То есть если вы загрунтуете стяжку таким грунтом, особенно на 2 слоя, влажность в ламинат не пойдет. Но есть вероятность, что по стенам пойдет плесень. А теперь про сам процесс грунтования. Полиуретановый грунт ни в коем случае нельзя разбавлять водой, иначе он вступит с ней в реакцию и карамелизуется, простыми словами затвердеет. Знавал я таких специалистов, которые добавляли в него воду. Зрелище, конечно, печальное. Почти 12 тысяч рублей на ветер. Также полиуретановый грунт практически не отмывается. Поэтому к процессу грунтования необходимо подойти со всей осторожностью, чтобы не испачкать стены и плитку. Еще очень важно хорошо раскатывать грунт, наносить его однородным тонким слоем, избегая образования луж.
иначе не будет происходить затвердевание. Если вы все же упустили этот момент, то на следующий день места, где грунт лег толстой лужей, необходимо зашлифовать и загрунтовать заново. Кстати, замечал, что качество валика напрямую влияет на равномерность и экономичность нанесения грунта. В этом плане мои любимые валики — это шведские Anza Platinum зеленого цвета. У меня для них есть даже специальный бюгель с нестандартным креплением. Следующим этапом мы делаем разметку помещения. Вообще тут лучше пообщаться с клиентом на предмет центровки полотна. Как он хочет? Симметричное расположение всей елки или центр стрелы посреди дверного проема. Но главное убедиться в том, что у вас не будет перерасхода левых или правых плашек. То есть нужно расположить полотно так, чтобы по одной стене у вас шли только левые доски, по другой только правые. Если вы у обеих стен будете приходить только левыми досками, тогда у вас под конец останется много правых, и вам не хватит материала. И наоборот. Разметку делаем просто опытным путем. Раскладываем ламинат в виде зигзага и смотрим, что у нас получается. Если у вас не одно, а несколько помещений, то выводим зигзаг в другие комнаты. Да, такие подготовительные работы могут занимать и полдня. Но мы же за работу берем деньги. Теперь приступаем непосредственно к укладке. Укладка ламината елочкой отличается от укладки инженерной доски елочкой. Если в случае с инженеркой мы сперва прогоняем центральный маячный ряд и от него расходимся в разные стороны, то здесь укладка ведется зигзагом. И прежде всего нам необходимо подготовить начальные ряды. Я их называю треугольниками. Для этого мы берем 3 плашки Б, 2 плашки А, еще одну плашку Б и соединяем их следующим образом. Для удобства можете сделать скриншот. Затем проводим линию. Обратите внимание, какие точки я соединил. И отпиливаем. Первый треугольник готов. Теперь нам необходимо наготовить еще точно таких же треугольников на всю ширину помещения. Кстати, оставшиеся от запиливания отрезки не выкидываем, они нам пригодятся в конце помещения. Теперь, когда треугольники готовы, кстати, обратите внимание, что они абсолютно одинаковы. Мы должны убедиться, что все сделали верно. Для этого мы соберем еще несколько рядов зигзага и доделаем боковые треугольники. Ну вот, мы убедились, что все окей, все сходится. Теперь мы размечаем эту область карандашом, разбираем ламинат и наносим клей. У стен обязательно устанавливаем распорные клинья. Мы используем регулируемые клинья, которые позволяют выставить необходимый зазор с точностью до миллиметра. Кстати, размер дилатационного зазора мы выбираем на основании общения с клиентом или технической документации, в зависимости от того, какой толщины плинтус будет использоваться. Пока не забыл, расскажу, как мы замешиваем клей. Поскольку клей двухкомпонентный, мы не рекомендуем замешивать сразу все ведро, поскольку есть вероятность не успеть его выработать полностью, прежде чем оно схватится. Мы всегда замешиваем то количество клея, какое планируем выработать в ближайшее время. Для этого используем весы. Так мы точно дозируем компонент А и компонент Б, и при этом не перерасходуем клей. Для нанесения клея используем зубчатый шпатель с размером зуба B11 по немецкому стандарту ТКБ. О шпателях я не раз рассказывал в нашем инстаграме. Кстати, с двухкомпонентным клеем нужно работать предельно аккуратно, потому что он очень плохо отмывается. Когда мы работаем с таким клеем, мы всегда работаем в перчатках. Если вы только что испачкали руку клеем, к напольному покрытию такой рукой прикасаться нельзя. В противном случае вы рискуете на следующий день обнаружить множество неотмываемых отпечатков. Существуют специальные средства для отмывания двухкомпонентного клея от различных напольных покрытий, но они стоят недешево и не дают стопроцентной гарантии результата. Поэтому мы всегда возим с собой много перчаток, банку жидкого мыла, чистящие салфетки, тряпки или ветошь, а также растворитель, чтобы сразу отмывать инструмент. Очищайте шпатель сразу, иначе на следующий день вы рискуете его выкинуть. Это в случае с однокомпонентным клеем шпатель проще очистить на следующий день. Также при работе с этим клеем важно быть максимально внимательным, не допускать ошибок. Прежде чем вклеивать доску, изучите ее со всех сторон на предмет брака. Доску, приклеенную на такой клей, заменить будет чрезвычайно сложно. Итак, первый так называемый маячный ряд мы собрали.
Теперь его надо пригрузить, чтобы он не плавал, и чтобы доски плотно прилегали к клею, не образовывая пустотелостей, которые могут возникнуть из-за естественной изогнутости планок. Особенно уделите внимание краям полотна. Кстати, держите лайфхак. Если объект большой, вам может не хватить упаковок с материалом для пригруза. Тогда вы можете заранее обсудить с клиентом возможность покупки бутылей с питьевой водой. Вода никуда не пропадет, клиент ее все равно выпьет, а вам сыграет большую пользу. У нас бывали объекты, когда мы заказывали 50 20-литровых бутылей с питьевой водой. Еще как вариант купить в строительном магазине необходимое количество 20-литровых ведер, наполнить их водой и использовать как пригруз, а потом сдать по чеку как не понадобившееся. Тут же, коллеги, ловите второй небольшой лайфхак, который сэкономит ваше время. Когда делаете елочку, выкладывайте доски из пачки и размещайте их на полу под углом таким образом, как они будут находиться в полотне. Тогда вам не придется постоянно переворачивать ворох досок в поисках нужной левой или правой в момент укладки. Вы всегда будете знать, из какой стопы взять доску в данный момент, не задумываясь, что это за доска, А или Б, левая или правая. Кстати, из не совсем очевидного, рекомендую запастись малкой. Или в простонародье углоповторителем, благодаря которому вы сможете замерять любой угол. Поскольку стандартные углы в 45 градусов вам будут встречаться крайне редко, а вот раскосые стены сплошь и рядом, как, например, на этом объекте. В принципе, основные моменты мы проговорили. Дальше только практика. Из сложных моментов это сборка елочки в обратном направлении. Без клея я себе такую укладку вообще не представляю, так как специфика замка не позволяет идти в обратном направлении, как, например, в этом помещении. Чтобы выполнить обратную укладку, мы срезаем замковый гребень, не боясь, что доски разойдутся, поскольку мы их намертво фиксируем на двухкомпонентный клей. Давайте еще раз проговорим, зачем клеить ламинат в виде елочки на клей. Прежде всего, это с огромной вероятностью избавит вас от возможного хруста или скрипа. Во-вторых, это даст потрясающие монолитные ощущения при ходьбе, с которыми не сравнится плавающая укладка. Кстати, видео сравнения клеевой и плавающей укладки вы можете найти в одном из постов у нас в Инстаграме. Также благодаря именно клеевой укладке появляется возможность собрать елку в обратном направлении, не боясь образования щелей в дальнейшем. В-четвертых, такой способ укладки дает вам возможность заполнить примыкание ламината с плиткой герметиком, не нарушая технологию. При плавающей укладке вам пришлось бы фиксировать пол локально у плитки, что недопустимо, поскольку это приведет к неравномерному напряжению в полотне и отрыву торцевых замков в первый же отопительный сезон с большой степенью вероятности. Клеевая же укладка позволяет организовать ваше любимое примыкание через герметик без вреда для замков в дальнейшем. Ну и пятое. Клеевая фиксация значительно снижает вероятность неблагоприятного исхода в случае беспороговой укладки единым полотном по всей квартире. А еще помните, в самом начале видео я пообещал, что расскажу, как избавиться от скрипов елки, если укладка не клеевая. Во-первых, вам нужно использовать максимально плотную подложку. Лучше всего для этих целей подойдет пробка. Кстати, если используете пробку, не забудьте постелить под нее техническую пленку. Во-вторых, необходимо проклеить замки ламината столярным клеем PVA D3, например, Titan WB33 или американским Titebond Ultimate 3. А на этом у меня все. Ставьте лайки и дизлайки. Дизлайки при условии, что напишите комментарий, обосновывающий ваш дизлайк. Ну и лайк подкрепите комментарием. В описании к этому видео есть ссылочка на наш Инстаграм, обязательно заходите туда и подписывайтесь, там намного больше всего интересного. С вами был Илья про паркет. Чао!